И что там написано? Чтобы не было седых волос? Да. Ой, что надо делать? Ну, Красным перцем. да. Так, вот сколько я поставил термометр? 25, 30. 20, 25. Вирусолог назвал сроки вакцинации после перенесенного омикрона. В Госдуме ответили на идею внести веру в Бога в перечень традиционных ценностей. Угу. Врач рассказал о синдроме ковидных пальцев при омикроне. Белковский уже говорил, что это после 2 лет уже люди начали понимать, что это большая афера и перегибы с этими ограничениями. И мало того, какой-то институт там Хопкинса доказал, что эффективность введения вот этих ограничений на уровне 0,2%. Ну, даже если 1%. Людей умерло с ограничениями, значит, на 1% меньше, чем без ограничений. Чем что? Чем без ограничений. Угу. Вот в Швеции там не было ограничений в это время. Ну, они нагоняли туману, и так вот нагнали, что теперь запутались уже сами. И что уже понимают, что постоянно вакцинироваться, это тоже путь не туда. Да и вообще вирус всех переиграл. И остался при своих. Потому что ну, вот такое свойство у него. А бороться с ним это как-то руки короткие. Но эти будут все время нагнетать и пугать, эти медики. Потому что им оказалось это очень... Ну и политики никакие. А народ уже стал пронюхивать, что это все... Это понял, фикция искусственная ей ничего не дает. Начал. Йод. Да слышно. Ничего, сейчас пройдет. Сало вон поела, масло тебе даю. Молоко, если только еще. Молоко, если бы коровье, свежее. Где ты возьмешь коровье? Он сейчас маршрутки не ездят уже из районов, они уже не приедут. Корову свою. А свою корову надо, да. Искусственную корову какую-нибудь, то наконец.
Сейчас они пытаются из травы делать молоко без коровы сразу. Раз Так корова они делает без мяса, мясо делают. из мяса, мясо, да. Ага. Ну правильно, что это гуманное отношение. Ты вон не хочешь мясо это? Так Будешь зачем искусственным. выбивать себе? Да, ну конечно жесткое такое было, вязнет в зубах еще. Ну и ничего, если размять его, Мне кажется, перемолоть. это те коров, которых скоро лицензируют они. Ага. Искусственные, как коровы. Конечно, их колят и поят, чтобы они не болели, потому что как они в таком количестве-то. Природа, видишь, она как не лечит, она только убивает слабых. Потому что с этим лечением, когда свяжешься, то разнесешь всю заразу еще больше. Поэтому слабых и съедают, слабые помирают. Ну вот или И сами за собой убирают. А человек, видишь, начал внедряться в эти гены, вот сейчас я читаю, они модифицируют, чтобы рак крови лечить, Т-клетки, на них что-то Иван навешивают. Ильичева Галюк говорила всегда. Мы не полечим, мы только помогаем. Ну, правильно она говорила, да. Но эти, как ученые, идут же вперед, прогресс не стоит на месте. Хотят лечить больных. Вместо того, что как во природе, эти больные могут только хуже делать. Ведь эти их средства борьбы с заболеваниями, они только заболевания еще больше выводят на другой уровень. Да. Ну это что ж, попытки, конечно, не остановишь прогресс. Если кому-то пришла какая-то идея в голову, то все. Надо реализовать, попробовать. Ну что, воды дам тебе, что тебе неудобно? Давай. Ну, Неудобно со мной. неудобно. И я тебя нашел, потому что плохо, что ты вот яблоки не ешь. Боишься. Да? Давай термометр уже. Ух ты, а я забыла про него. Ну вот я вижу табличка тут на тебе. О, я забыла. Валя. Валя. Валя Яковлева. Ну, 37,1. А, нет, 37,6. Еще больше стало, слышь? Потому ты и кашляешь. Еще процесс идет этот тлеющий. Хребет закипает. Рот закипает. Повтори температуру. 37,1. 37 И 6. и 6. Ого. А было 37,1. В обед. Да. Сейчас уже скоро 9.
Конечно, откуда у тебя? У тебя все силы на борьбу уходят. Как ты будешь ходить, как ты говоришь, ровно. 9 уже говорю. Ух ты, как быстро. Сейчас. Chișinău, Radio Moldova, este ora 20 de minute. Panorama dnia. Вечерний обзор новостей на Радио Молдова. Здравствуйте, в студии Анна Чутненко. В начале выпуска коротко о главном. До 9 февраля перевозчики, осуществляющие регулярные перевозки по национальным маршрутам, будут проводить забастовку. С завтрашнего дня бензин и без топлива подорожает. Термоэлектрика призвала потребителей обеспечить необходимое регулирование температуры в жилых домах. В Кишиневе наблюдается тенденция к снижению случаев заражения вирусом COVID-19, однако агрессивность случаев высока. Завтра, 8 февраля, временами выпадут слабые осадки, преимущественно в виде мокрого снега. Температура воздуха ночью -2 + 3, днем +2 + 7. Далее подробности. И понятия, как они соотносятся с иными, так сказать, общественными и политическими явлениями. Начнем мы с вами, как обычно, с этимологии. Архаиос – это по-гречески древний. Тут интересен, что называется, корень, основной элемент этих слов и понятий – это архе, начало, так сказать, базис, но также и начальство, власть. Как и в русском языке, начало и начальство – это однокоренные слова. Я не буду углубляться про, значит, этот самый индийский язык, про индоевропейские корни и как они... Сказал, пирожнов нет. Отец наш сегодня – это тот, кому мы обязаны, в том числе частью того, что мы излагали в предыдущей рубрике, вот этому вот учению об архаике, модерне, об их, с одной стороны, противостоянии, с другой стороны, об их глубоком взаимопроникновении. человек интересный, что называется, судьбы, жив и сейчас, живой классик современной философии, 92 года, дай бог каждому, значит, состоял в Гитлер-Югенте в молодости. Осуждаем. Да. Отец был членом НСДАП. Осуждаем. Порицаем такое. Потом был марксистом. Вообще... Тоже такое. У нас такое уже было. Вообще вот эта вот своеобразная связь, так сказать, фашистского интеллектуального наследия и левой мысли. Помните, Карл Шмидта был у нас тоже такой отец? Вот. А тут есть какая-то, так сказать, небольшая тенденция. Юрген Хабермас, хозяин дискурса, титан, я бы сказала, не только современной философии, но и многого из того, что мы видим в публичном пространстве. Вообще, если хотите представить себе, работает, мы выдернем только пару ниточек. Значит, чем мы обязаны Хабермасу? Значит, во-первых, он часть так называемой франкфуртской школы, очень влиятельного направления социальной мысли, левого, действительно постмарксистского, неомарксистского, если хотите, по своей природе, критика капиталистического общества, как, между прочим, как тоталитарного. А почему тоталитарным называют франкфуртцы это самое общество потребления? Потому что в нем стирается грань между приватным и публичным. Где? Тоталитаризм – это все проникания, так. Это всеобщая прозрачность. Значит, если общество потребления требует от каждого, чтобы он был, так сказать, хотя бы частично публичен, как добровольно через социальные сети, так и недобровольно через систему мониторинга и слежки, и отслеживания наших разнообразных транзакций, то, по мнению франкфуртской школы, это прям-таки тоталитаризм.